подружка, захватил нас с тобою злой-призлой тапок. Да, а ведь он такой злой. Жалко, что никто не сможет прийти нам на помощь. Да, очень горько. Ведь злой тапочек такой сильный. Ой, кажется, он идет. Я злой тапочек. Ну что, вы хотите стать моими женами? Нет, никогда. Я добрый тапочек. Надо спасти этих бедняжек, потому что злой тапочек очень злой. Эй, ты, злой тапочек, я добрый тапочек, приглашаю тебя на пляж. Ну что ж, хорошо. Как же хорошо тут на море. Да, хорошо. Но только зачем ты меня сюда пригласил? А вот зачем. Нет! Нет! Милые тапочки, я закопал злого тапочка в глине, и теперь он застыл там навеки. Я освобождаю вас. Ура! Как же все-таки красив этот закат. Да, а еще как же красив наш добрый тапочек. Да.